Всем привет, дорогие друзья! У меня такая новость. Очень э, крутая есть. Ну, прежде чем лепите лайк, заходим в наш Google Chrome. И в Google Chrome сейчас все подробно расскажу. Ну, новости очень сейчас э, вам будет полезно знать, и что это будет. Но э, все э, подробности знаете на этом сайте. Но, э, как всегда, грузится. Ну и лепите лайк. Так, э, но и... Сначала первый сайт, заходим на первый сайт, и что могу сказать, что э, сайт первый за, г, г, м, так, г, загрузился, почти, м, так, теперь э, загрузился, OPPO представила фламендский смартфон, o, э, OPPO Find 8 Ultra, такой смартфон сейчас представлен, ты в 2025 году официально Oppo официально представлен свой новый флагман. Oppo Find X8 Ultra, который стал логическим продолжением успеха модели X7 Ultra. Так, э, что имеет этот смартфон? тебя какие характеристики у него есть? Какой э, Какая самая система у него есть, так. OPPO Phoenix Ultra. Здесь не пишет, как сказал. Ультра стал самым тонким фламмадским камерофоном в 2025 году. Его толщина составляет всего 8,78 мм. 8,78 мм против 9,5 9, мм у предшественника. Несмотря на уменьшение, уменьшение толщины, корпус стал проч, прочнее. Смартфон получил степень от защиты IP68. IP68 и IP69 от перевода и водяных устрой будет. А также 5 звездную дождную защиту от падений. О, по версии СГС. Дисплей так, что по дисплею, а дисплей таковой. Такой будет, дисплей остался прежним дисплей. И это хорошо, и это 6,82 дюйма. ЛТПО же будет иметь... ЛТП... Влад э, будете иметь. Панельс глубиной цвета 10, 10 э, цвета 10 бит. Адаптивной чистотой и глубины цвета 10 бит. Сутинной частотой адаптивной чистотой обновление от э, Жен. Ну, и э, так далее. И обнуление от 1 до 100, 1000, 1200 Гц. Расширением 300, э, сколько это будет? Уже э, 3068 и... Тысяч, э, и... Но на 1440 пикселей с пиковой яркостью до 1600 нит. У смартфона есть процессор с Snapdragon 8 Gen Lite, до 16 гигабайт при памяти. Аппетитар APR... x 960 до 1 терабайта встроенной памяти. Память из 24.1. У будет иметь 15 версию оболочка на базе Android 15. Этот будет иметь уже Oppo X8 Ultra будет иметь уже. И будет памяти нужно больше, чтобы было их раскачать мессенджеры. И и фото, и видео снимать и, наверное, важно, и нужно, и для музыки, и для видео, видео скачивать. Но памяти, берите 512 памяти, лучший вариант, в 2025 году. Или 512, берите, или 256, 256. Или 256 памяти, берите. Или 256 будет топовый, и 128. 256, 256 гигабайт тоже будет топовый, но 1 терабайт тоже есть. Но, тут еще и говорю, я бы так сказал, что существенное, и Android 15 будет уже, Oppo Find X8 Ultra. Или как он называется ну, существует э, новой э, кремний углеводной аккумулятор на 6010 матч будет батарея чтобы долго стало поддержку 6000 будет. поддержку 100 зарядки Проводной зарядка Супер Первоок э, и 50 Вт без проне. 50, э, беспроводной а, а, АР во, о, к, а также 10 Вт э, реверсерной, 10 Вт беспроводной зарядки. Ну и так далее. Ну и такие вот характеристики стоит же услышать. Ну и смартфон представлен в трех цветах. Матовый, черный, белый и... Черный, белый и... Будет иметь цвета. Э, и выше цвет э, и белый, и розовый. И черный будет, и белый. И по поверхности матовая, как на стеклянной задние панели. Также будет иметь поверхность матовая, будет матовая крышка и так далее. на задней панели. Также и, на металлических гранях у новинки появился две новые аппаратные, две новые аппаратные кнопки. как и называется? Шоркут бутон на левой верхней ребре настраивается под различные функции приложения QISC. Бутон на правом нижнем ребре. Используется основной, в основной для управления камерой. Будет OPPO Find X8 Ultra. OPPO Find X8 Ultra. Ну, Неплохой смартфон и так далее. Ладно. И здесь -то тоже характеристики такие вот. И же Основная камера осталась прежней. На 50 мп 1 дюймовый сенсор Sony. Sony у типу 900. 1.8 50 мп сенсор у 700. 1.56 с кратным зумом будет 2 50 МП центр Ltpсот 1.9051 с 6, 6 кратным зумом. С 6 кратным зумом. широкогольна камера. Samsung Gen N5 будет иметь. от вот Oppo Find X8 буде иметь камеры. И 275 и 2 з 0. розположення сенсор втпу 506. центр этой 506 и 1, 2, Два коробка 4. Ну и так далее. И последние характеристики такие. Продажи Oppo Phoenix 8 Ultra Китай стартует 16 апреля, оценил, от 795 евро. Ладно. Такой вот Oppo Phoenix 8 Ultra. Вы думаете насчет этих характеристик? Стоит ли брать эту смартфон сейчас в году? Oppo Phoenix Ultra. Да, характеристики сейчас. Неплохие цены, но редкие вот характеристики вы услышали стоит отметить лайком. Но Oppo Phoenix uh, 8 Ultra будет топовый смартфон. Камера, фоне.